весело. А весла дело такое. Не, алкоголь-то выводится токсинами. Так, этот мешок я тоже понимаю сюда. Витальный стиль человек, который бывает. Бывает. Я сейчас задохнул сюда. Ты лежа поедешь? Давай. Давай, ихтиандр. Фил. Ты ее что, дома намываешь, что ли, после походов, или что? Это у тебя девственно чистые, блин. Доча, Просковья. кидай. Это тоже ваша. Супер. Все влезло. Давайте. Молодец. Через 25 километров я вас встречаю. Может, ноги все-таки вовнутрь лучше? Чтобы за ветки не зацепило. Фил, у тебя на трусах написано «Революция». Это что, это протест? Да. Поэтому мы вдвоем с дочерью ходим. Я понял. Папа, впереди шлагбаум. Кирочка. Какие рыбоньки. Плачь, не горюй, моя дорогая. А если в море утону, знать, когда такая.